Итак, пиво. Все пиво в нашей стране производят, ну, почти все пиво. Больше 90%. 5 иностранных компаний. Первая компания, самая большая компания какая? Балтика, слышали? Балтика. Самый большой завод стоит в России. Но Балтика принадлежит скандинавским странам. Несколько скандинавских стран владеют этим концерном. Норвегия, Швеция, Финляндия. Если иностранцы владеют концерном, то доход кому? Иностранцам. А вы говорили нам. Директор российского представительства компании «Балтик» был в 2009 году назначен директором строительства Олимпийского комплекса в Сочи. Нормально. Сегодня он является советником президента по спорту и здоровому образу жизни. А Балтика является официальным партнером Олимпийских игр. Вторая компания, выпускающая пиво «Клинское», владеет заводами в Клину, Иванове, Курске, Волске, Екатеринбурге, Омске и Саранске. Если Балтика выпускает порядка 40% пива, то компания Сан Интербрей, выпускающая пиво «Клинское», выпускает около 20% пива в нашей стране. Компания Сан Интербрей принадлежит Индии и Бельгии. На третьем месте компания, турецкая компания Эфес. Слышали такое? Пиво Эфес Пилснер. Не слышали? Вот теперь услышали. На четвертом месте компания Хейнекен. Компания Хейнекен — это Голландия. И на пятом месте пиво «Золотая бочка» и Велкопоповицкий «Козел». В русском языке нет слова «козел», есть слово «козел». И, кстати, вы, наверное, понимаете, да, почему пиво назвали не «Козел», а «Козел». Почему? Потому что если назвать «Козел», его будут пить, нет? Нет. Ну, во всяком случае, не с такой охотой. Поэтому изменили «Козел». Значит, кто производит в нашей стране это пиво, знаете? Ну, может, догадываетесь? Велкопоповицкий «Козел». На бутылке написано, никто ничего не скрывает, на бутылке написано вот так вот. Что-нибудь понятно? Непонятно. Дело в том, что их заставляют производители переводить все на русский алфавит. А изначально эта аббревиатура выглядела вот так. И расшифровывается она следующим образом. South, внимание, African Brewers. South. Южная Африка. Южная Африка у нас делает Велкопоповицкого козла. И была спонсором прошлых Олимпийских игр. Спонсором болельщиков, российских болельщиков Олимпийских игр. Итак, вино в Магнитогорске делают? Нет. А вино в России тоже практически не делают. Почему? Потому что из винодельческих республик у нас остался только Краснодарский край. А основные винодельческие республики за границей России. Поэтому вино иностранное, пиво иностранное. Водку делают кто? Частники, частные компании. Значит, доход кому? Иностранцам и частникам. Переходим к табаку. Сигареты иностранных марок кто делает в России? Мальборо, Винстон, Парламент. Сигареты иностранных марок кто делает? Иностранцы, это понятно. Сигареты российских марок, какие вам известны, самые распространенные? Секундочку, я буду записывать. Русский стиль. Петр Первый. Ява. Золотая, да? Ну вот самые распространенные. Вообще, нужно сказать, весь табак в России, ну почти весь, более 90% делают 5 иностранных компаний. Конечно. Так, например, Золотую Яву делает, на пачке написано, можете прочитать, British American Tobacco. Кому доход? Америка. А Петр Первый и русский стиль сигареты делают нам на одном заводе. Как вы думаете, кто делает сигареты русский стиль? Ну, русский стиль-то кто делает? Русский. Компания называется Japan Tobacco International. Русский стиль. Хотите одну особенность? Я, когда про табак рассказывал, не рассказал об этом. Вот эти вонючие соски выпускают на одной фабрике, но цена у них разная. Почти в 2 раза больше вот у этой соски, чем у этой.
К нам приходила женщина на курсы по освобождению от табачной зависимости. Она говорит, я работала в табачной компании торговым представителем. На моей должности можно было работать только до 35 лет. И когда я устроилась, она говорит, торговому представителю табачная компания вручала автомобиль Ford Focus, это вот только они появились, это лет 7-8 назад было. Автомобиль Ford Focus, бензин полностью табачная компания оплачивает, техобслуживание и зарплата 30 тысяч. Плюс какие-то проценты от продаж. И вот она говорит, нас возили на тренинги, и на тренингах она говорит, я узнала, что оказывается все вонючие соски имеют одинаковую себестоимость. Вы помните, мы вчера говорили? 1000 вонючих сосок $1. 50 пачек, все вонючие соски имеют одинаковую себестоимость, а стоят в 2 раза дороже. Получается, никотиновый наркоман, покупая в 2 раза дороже, за что переплачивает? За буквы. Разве это не глупо? Итак, в нашей стране весь табак делают иностранцы. Выход для нашей страны, он возможен только в таком же варианте, как это произошло с Индией 100 лет назад. Индия – это английская колония. Вы это проходили по истории, нет? Англичане полностью владели экономикой Индии. Индийцы жили бедно. В Индии появился некто Махатма Ганди. Это, знаете, такой, невзрачного вида мужичок. Он обратился к индийцам, к 360 миллионам соотечественников. Я не знаю, как это 100 лет назад он сделал без телевизора. Он обратился к индийцам с вопросом, ребята, вам нравится жить, как вы живете? Те говорят, нет. Как нам может понравиться на каждом углу красный... Он говорит, как нам может понравиться, у нас англичане полностью владеют всей экономикой. Мы должны что-то делать. А что делать? Что мы можем сделать, говорят индийцы? Махатма Ганди говорит, мы должны с вами, каждый из нас, должен принять решение. Какое решение? Ничего, тогда не пили, и сейчас там не пили. Ничего не покупать у оккупантов, у колонизаторов. Они приняли такое решение, каждый индиец принял такое решение. Это называлось в Индии, запишите, пожалуйста, как это называлось, сатьяграха. Это обет невзаимодействия. Каждый индиец принял решение, во-первых, говорит Махатма, ничего не покупать. Сам Махатма Ганди первый сел за ткацкий станок и начал ткать себе одежду. Те, кто были позажиточнее, то, что было куплено впрок, выносили товары, купленные впрок, и сжигали на площадях, английские товары. Второй этап, говорит Махатма Ганди, мы должны перестать устраиваться к ним на работу. И в конечном счете, говорит Махатма, должно сложиться впечатление у нас с вами, у жителей Индии, что англичан в Индии нету. И им удалось добиться этого эффекта. Когда приехал наследный принц в гости, его никто не вышел встречать. И вот англичане, они сначала посмеивались, а потом были вынуждены через несколько лет уехать из Индии. Так Индия без единого выстрела стала свободной страной. Когда каждый житель принял решение ничего не покупать. Поэтому, если вы хотите, чтобы выжили ваши родители от этих красных, белых ларьков, если вы хотите жить в трезвой стране со своими жителями, а не с иностранцами, то наша с вами задача сегодня, единственное, что мы можем сделать, это принять такое решение, ничего не покупать, а для этого обрести трезвость не только в химическом смысле, не поглощать яды, но беречь свое сознание от чепухи, которая туда проникает. А для этого нужна трезвость как здравая рассудительность и свобода от иллюзий и самообмана. Чего я вам всем желаю.